хотела бы рассказать про наш выбор, который был на семейном совете продвинут моим старшим братом. И, знаете, очень красиво вписался в наш интерьер. И у нас есть семейная традиция всегда, когда приезжают родители в Москву, то мы собираемся за этим столом, зажигаем этот камин, выпиваем вино и просто наслаждаемся проведенным временем. Мы очень благодарим Керамика Декор за то, что они предоставляют такие классные услуги, такие прикольные дизайны каминов, чему мы просто с восхищением благодарим, просто рады. Хотелось бы пожелать Керамика Декор дальнейшего успеха и удачи во всех их начинаниях. Спасибо вам огромное, ребята!